Я неоднократно говорил о том, что необходима консолидация всех ресурсов, всех сил, всех ветвей власти. Я чувствую, что на самом деле это не происходит. В политике и в повседневной жизни, там, где мы вместе работаем, если мы не срабатываем, значит срабатывают наши противники. А такие есть. Ни для кого не секрет. События последних дней, акции против мирных жителей, это свидетельство того, что наши правоохранительные органы власти, имеются на местах, районные, сельские, городские, занимаются своим каким-то непонятным делом. То есть люди сами по себе, соответствующие структуры сами по себе, полная у меня уверенность, я не знаю, может кто-то в другом мире пребывает, в другой системе координат. Это желание межнационального конфликта. И чтобы здесь был хаос, как это проходили наши соседи. Ничего другого я в этом не усматриваю. И желание отбить у людей возможность вернуться к себе на родину. Я ежедневно получаю письма, когда люди хотят вернуться к себе домой. А это конкретный вызов республике. Мы все говорим очень красиво, когда садимся по телевизору, на свадьбах, на похоронах. Все красиво говорим о том, что мы очень хорошие, о том, что мы очень гуманные, очень добрые, трудолюбивые, что нам очень нужна республика, своя государственность. Сегодня ищут площадки на юге страны и находят отдельных негодяев. А те, кто на них смотрит, и те, кто потакает им или закрывает глаза, это большие негодяи. Неважно, в какой он должности и кто он такой. Я уже сказал, такие попытки не предпринимаются не только у нас, они предпринимаются везде. Но опять приходится констатировать, что правоохранительные органы не работают. Не работают. Ни одна структура, все здесь представлены, ни одна. Я вчера разговаривал с руководством, вот вчера назначили нового секретаря Совета Безопасности, Валентина Алексеевича Соболева, с Кремлем разговаривал. Я сказал однозначно, чтобы вот сидящие здесь все знали, что не работают. По этому поводу я прошу вас, Юрий Николаевич, прям создайте комиссию и разберитесь самым тщательным образом, что на самом деле произошло. Я считаю, что есть силы, которые не только среди бандитов, но есть силы, которые сегодня хотят и от другого развития, в унисон с этими бандитами. Если появляется тут же идеологическое обеспечение отдельных сил, отдельных депутатов, которым наплевать, в какой редакции их назовут, лишь бы их назвали. Я открыто сегодня говорю, что вы, правоохранительные органы, вместе с главами не срабатываете. Вы не знаете, кто у вас в республике, вы не знаете, кто приезжает, кто уезжает. Вы не принимаете упреждающие меры. С населением вы не работаете. Не знаете, что делают люди, их проблемы на вашей территории. Участковые, мы уже говорили на эту тему много раз, участковые уполномоченные, никто их не знает. Кто знает своего участкового? Население не знает, может быть, кто-то из глав сельских администраций кого-то видел. Этот институт, когда он начнет работать у вас? Институт присяжных заседателей. Людям предъявляют обвинения за бандитизм, за расстрел людей. И поразительная ситуация. Посмотрите, вот люди, у которых погибли люди, они сегодня защищают бандитов. Что происходит? Депутаты наши некоторые умудрились, проект готовят они документа в комиссию США. Чего же молчат депутаты сейчас? Вот, такое преступление произошло. Обстрел людей, села. Где депутаты?
кого не устраивает работа, кто хочет видеть ситуацию по-другому, кто хочет быть просто у себя там на участке, просто сидеть и быть наблюдателем. Насыркорт, где у нас этот самый? Да, где? У вас, мне надо было приехать с командировки домой и посмотреть телевизор, что у вас неделю нет трансформатора, не работает, Ингушэнерго. Что происходит? Вы хорошо устроились? Как? Ну, в тот же день поставили, когда я приехал, неделю показали по телевизору, после этого вы поставили трансформатор. Вы что вы делаете? Вот правительство у нас, целое правительство с огромным зданием тоже. Вот они ничего не знают. Это надо мне приехать с Москвы, увидеть по телевизору то, что там света где-то нет, что люди плачут, говорят, что им холодильники открывают по телевизору. Вы что? Вы на кого работаете? Вы на чей авторитет? На свой, на чей? На мой, на республику. На чей авторитет вы работаете? Неделю нет. А вы что, так заняты сильно? Присаживайтесь. Так сильно заняты, что у вас часть Насыркорта без света сидит. Сохранение стабильности, порядка – это задача всех нас, общая. Сегодня надо осознавать ответственность сегодняшнего дня. Ответственность непростая. Я вам сказал, что если вы думаете, что все довольны тем, что здесь вот что-то, какой-то положительный сдвиг в чем-то происходит, так вы ошибаетесь. У нас есть люди, которые говорят, что вот не нужна эта республика. А зачем она там нужна? И вы пособники получаетесь, когда вы не работаете, того, что говорят эти люди. Особенно при вас это говорят.